Нашел лиственницу в лесу, взял шишечки, там семена есть, прикопал их в землю, в банке пока, чтобы знать, где они, не поймешь, не повредить их при уборке на участке. В общем, вот. Надеюсь, что прорастут. Как думаете, действенный способ? Кто-то выращивал лиственницы и шишек? Напишите в комментарии, какие идеи есть.